Станция Черкизовская. Переход на станцию Локомотив Московского центрального кольца. This is Cherkizovskaya. Change here for Lokomotiv Station of Moscow Central Circle. Следующая станция Бульвар Красовского. The next station is Boulevard Krasovskoye.
Локомотив. Платформа справа. Переход на станцию метро Черкизовская. This is Lokomotiv. The platform is on the right. Change here for Черкизовская metro station. Следующая станция Измайлово. Платформа справа. Станция метро Партизанская. The next station is Измайлово. The platform is on the right. Change here for Partizanskaya metro station. Станция Измайлово. Платформа справа. Наземный переход на станцию метро Партизанская. This is Измайлово. The platform is on the right. Change here for Partizanskaya metro station. Станция Измайлово. Платформа справа. Наземный переход на станцию метро Партизанская. This is Измайлово. The platform is on the right. Change here for Partizanskaya metro station. Следующая станция Соколиная гора. Платформа справа. The next station is Sokolinaia Gora. The platform is on the right.
вашей безопасности держитесь за поручни. Ну как дела? Я уже возвращаюсь. Набрала себе. Еду сейчас как бы МЦК в Дубровке, а там вроде не там буду разбираться. Я нашла себе там. Станция Соколиная гора. Платформа справа. This is Sokolinaia Gora. The platform is on the right. Ну, я быстро мы за 31 лет. Буду каждый день из дома на работу. Станция Соколиная гора. Платформа справа. This is Sokolinaia Gora. The platform is on the right. Кошелек дома оставила. Сейчас домой приду. Следующая станция Шоссе энтузиастов. Платформа слева. Наземный переход на станцию метро Шоссе энтузиастов. The next station is Шоссе энтузиастов. The platform is on the left. Change here for Шоссе энтузиастов metro А я помою station. сейчас. Полы тоже надо мыть. А мойку помыла? После мойка, ну там, где посуд лежал, ты помыла, а потом... Ты собираешь? Хорошо, давай собирай. Станция Шоссе энтузиастов. Платформа слева. Наземный переход на станцию метро Шоссе энтузиастов. This is Шоссе энтузиастов. The platform is on the left. Change here for Шоссе энтузиастов metro station. Станция Шоссе.
шоссе энтузиастов. Следующая остановка – улица Плеханова. Уважаемые пассажиры, в избежании травм держитесь за поручни. Для выхода на остановке нажмите кнопку зеленой подсветки. Следующая остановка – главная аллея. По требованию. Для выхода необходимо заранее подать сигнал водителю нажатием кнопки на поручни. Уважаемые пассажиры, будьте вежливы, уступайте места людям с ограниченными возможностями, пожилым людям, пассажирам с детьми и беременным женщинам.
Мосгортранс приглашает жителей Москвы и Московской области старших частных предпринимателей, имеющих образование ниже среднего, на работу по профессии водитель автобуса, водитель троллейбуса, водитель трамвая. Предоставляется социальный пакет, льготный проезд на городском пассажирском транспорте, гибкий график, работа в районе места жительства, возможно обучение, а также профессиональная переподготовка. Подробности по телефону 8 495 950 40 40. Энтузиастов. Следующая остановка – улица Металлургов. Уважаемые пассажиры, в избежании травм держитесь за поручни. Для выхода на остановке нажмите кнопку с зеленой подсветкой. Следующая остановка – Федеративный проспект.
Блендер. Вот это изначально он просовывается.